новый проект. Ну, проект не проект. Короче, у нас будет стоять печка. Печь-камин металлический. То есть и в форме как бы полуарки, линзы будет выполнена перегородка из кирпича. То есть ровно она как бы, заказчик у нас увидел наши работы, сказал, нам вот тоже полукругом. Значит, делаем мы вот это. То есть мы предварительно поставили потолочную разделку, у заказчика спросили, где он будет поставить камин, сделали отвес, поставили, все разметили, выложили 2 ряда, они будут заливаться, будет подниматься там теплый пол. И это, вот это 2 ряда будут скрыты, только оставляется перегородка. Перегородка это будет стоять временно, она постоит у них, скажем, там год-два, потом они ее заменят, сделают, либо они как заменят, они ее либо плиткой обложат красиво, либо там камнем диким. Короче, там неизвестно, как это будет. Ну, мы этого уже, возможно, не увидим. Хотя там непонятно. Значит, что? Работа выполняется половинками. Здесь получается маленькая четвертинка, так на угол режется, пилится. Проверяем. Начинаем, допустим, чтобы у нас совпадали ряды, мы на сухую выложили. На сухую работу. И продолжаем уже вести по перевязке, выполнять по ходу. Представляем, допустим, по центру вот этой половинки и вот это следующее. Все. И вот так уже ведем. То есть, когда уже выложен первый ряд, уже сбиться маленько сложновато. То есть, уже более... Когда разметка выполнена, уже хорошо работает. Тема, значит, такая в этот раз. Вот, про питание работников. Почему хочу этой темы одной коснуться? То есть люди пишут, многие там, ну не многие, несколько человек там написало. И вот непонятно, допустим, почему они как бы работника должны кормить. То есть вроде бы как люди там наемные, то есть мы ему вроде бы платим деньги, причем там неплохие, и плюс еще там надо, допустим, его кормить. Я как бы уже это повторяюсь. Вот вообще, вот эта идея, вот кормить работника, она вообще не моя. Вот я в свое время работал, допустим, на покосах, на стройках домов там частных, делали мы бани, там конопатили поднимали. У нас было принято всегда работника кормить. То есть всегда работнику. У меня люди работают, я всегда их кормлю. В счет зарплаты это не идет никак. Раньше в деревне называлась помощь. У людей не было денег, допустим, построиться. Они ставили там, накрывали стол, то есть выходные дни приглашали людей с деревни, собирали, называлась это помощь. Приглашали людей, вся деревня собиралась, и там за один какой-то промежуток, за выходной делался очень большой объем работы. Но людей, допустим, накрывали, то есть каждому там наливали, кому пиво, кому брашку там, обычно брашку, пиво. И водки тогда не было, это был большой дефицит, там по каким-то большим праздникам, это мне теща говорила. И это, пиво, брашку и стол накрывали, то есть, ну, кормили хорошо, то есть, соответственно. Если ты как бы людей не накормишь, не напоишь хорошо, там, не уважишь, вообще к тебе не пойдет. У тебя просто стройка, ты просто не, с другой деревни тебе не работать, никто не пойдет. То есть люди жили в другой деревне, у них свои дела были. Если ты там какой-то бук или еще что-то, просто тебе никто делать это не будет. Минуточку, сейчас я с кадра выйду. Ваня, резануть надо. Вот. Работал я, допустим, ходил пастушить.
там собирали пастуху поесть, допустим, ну, если ты как бы наемный. Вот работал я, допустим, печки делал кому-то. То есть приходишь, допустим, бабушке печку делать. Раньше, допустим, это сейчас маленько, я уже как бы работу уже свою знаю, маленько поднаторел в этом деле. Я раньше стеснительный был. Прихожу, вот работу делаю свою, она мне раз говорит, ну как бы полдня прошло, садитесь за стол. То есть накрывает стол бабка там или хозяйка. То есть она мне сама приглашает к столу. То есть это я сам не придумал, там, давайте кормите меня там и все. То есть это меня люди как бы приучили. И, соответственно, я также себя веду. Это вот сейчас просто в современном маленьком мире ты как бы людей нанимаешь, вроде бы и у людей появились деньги, они как бы деньги тебе заплатили, еще как бы кормить, то есть, допустим, если ты евроремонтом занимаешь, бригаду нанял, они там неделю, там, где неделю, месяц у тебя работают. Это очень сложно просто кормить людей. Где-то это может. Или на стройке дома там большая бригада. Но этот вопрос все-таки как-то обсуждаем. Маленько пила это, болгарка пилит, подождем. Сейчас он остановится. То есть я поднимаю сначала и веду тоже как печку, 2 ряда. 2 ряда я поднял, 2 ряда и внутренние 2 ряда. 2 ряда подниму и опять внутренние. Для чего это делается заранее? Чтобы как бы мне в рядах не запутаться. Так, мне более удобно работать. Вот когда, допустим, работаешь, всегда с заказчиком этот вопрос я обсуждаю. То есть, если он не хочет, ну я не навязываю, не хотите, не кормите. То есть, но я, допустим, чтобы картина была ясная, допустим, когда с заказчиком разговариваю, то есть я как-то не считаю деньги, сколько там с него возьму. Допустим, он говорит, я вас покормлю. Допустим, я вас покормлю, мне вам не трудно там 3 дня покормить. Я такой, раз нам покормит, значит, как бы, и когда по цене разговор идет, я цену маленько опускаю. То есть это заказчик от этого ничего не теряет. Он только приобретает. То есть, допустим, если заказчик меня не кормит, я сразу такой, да, если меня заказчик не кормит, то есть это мне надо ехать в магазин, это я теряю время, то есть, соответственно, цена моей работы повышается. Не потому, что там я какой-то бука. Ну, мне, вы понимаете, очень тяжело. Мы вот приезжаем там с 9 часов работаем, скажем, до 9-12. 12-часовая рабочая смена, горячий, без горячего обеда, вот на бич-пакетах. Вы просто поработаете там 2-3 недели на этих бич-пакетах, вы с ума сойдете. У меня был вот один объект, я его выполнял, заказчик отказался меня кормить. Ну, по какой причине? Девушка, она, ну, не захотела, говорит, питайтесь, типа, как бы сами, я вам заплачу. То есть, и вот мы просто там на месяц на этом объекте работали, мы просто заколебались. Каждый раз приходишь в магазин, что-то надо купить, что-то надо, чтобы это. И вот эти бич-пакеты вместе мы просто устали. То есть, это лишняя головная боль для, как бы, для работника. Может, я там не исключаю, что мы, может, маленько где-то избалованы, где-то там, это как бы запрос. Люди как бы считают, что это какой-то запрос, такой бзик наш. Ну, это дело ваше, как бы. Вы можете не кормить, просто, ну, я не хочу вас кормить, вам надо просто 10 тысяч рублей. Если у вас там нету времени, есть 10 тысяч рублей, пожалуйста. А если у вас как бы деньги, каждая копейка, ну, то, конечно, вам лучше покормить. Тем более, что это где-то какой-то выходной. Или вы, допустим, просто как-то хотите человека уважить. Вам же не сложно, допустим, там час выделить, чтобы работников посадить за стол, накормить. И постоянно мы на машине ездим. Вишки, ложки, вилки, эти чайники, ну как бы это сложно. То есть мы же в основное время, допустим, основной сезон проводим
на работе. То есть нам очень сложно вот это все. И по времени, и так вообще. Ну, дело, конечно, ваше. Если вы считаете там, что наемного работника вам кормить не надо, почему с такого перепуга я должен кормить, это дело ваше. Сейчас молодежь особенно, она как бы, то есть для нее это, то есть уже старое поколение, оно ушло, сейчас другое, и непонятно, что отношение работника там и работодателя должно быть как бы на взаимовыгодных условиях. Ну я себя, допустим, если я не знаю, ну как поступить. Как поступить? Ну вот ко мне люди приезжают, работают, я всегда их кормлю. То есть для меня несложно, то есть выделить. То есть я считаю, что если человек у меня работает, я его должен, моя обязанность это его накормить. Все, пускай поест человек. Больше работы сделать. Тоже этот час не будет там мыкаться, силы больше будет. Сюда вставляем вот такую четвертиночку, как бы больше не. Стараемся в эту стеночку не запиливаться. Скрытая перевязочка у нас такая идет, вот называется она скрытая перевязка, лайфхак такой, проволочками вставляем. Можно электроды поставить, гвозди, кому что нравится. Можно кусочек сеточки втыкать. Ну мы проволочка, у нас такая столистая проволочка, мы вязально вяжем дверки и мы заодно их сюда применяем. Вот. Вот эта арочка, скажем, можете выполнять ее произвольно. То есть на низу разметили, заказчику понравилось, вы должны как бы это видеть, какая она примерно будет. Допустим, примерно видеть, нарисовать эскиз, как она выглядит, или хотя бы где-то это увидеть. Вот. Здесь такой, ну по объекту я уже с темы на тему прыгаю, вот по объекту дальше продолжаю. Я думаю, там с питанием вопрос мы решили. Просто пишут, ну, всякую фигню там, типа, с какого перепуга я должен кормить обычного работника. Конечно, пожалуйста, не кормите, есть деньги, заплатите им деньги, все, или можете не платить. Нанять таджиков, узбеков там, еще что-то там, не знаю. Но если вы в мастере заинтересованы, я думаю, вообще нету смысла там даже разговора тут обсуждать. Потом что? Вот смотрите, когда будет стоять камин, если вы вот эту линзу слишком маленький сделаете, слишком маленькая, значит, что у вас получится? Она будет у вас, как бы, когда вы камин поставите, она спрячется, и у вас вот вся красота камином, печью камина закроется. Если вы сделаете слишком большое, то у вас наоборот получится обратный эффект. У вас камин спрячется вот в эту арку, как бы спрячется. То есть она как бы съест его. То есть тоже обратный эффект красоты не будет. Вот скажем, мы половиночки делаем. Посчитаем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 кирпичей половиночками. 14, 15. Вот этими уже выставляем вот так. Здесь делаем вот такой стык. Вот. Сегодня мы, как всегда, когда такая работа идет, она, скажем, более индивидуальна, очень много времени теряется на выставку. То есть вы пока выставились, пока примерились, пока туда-сюда, вот это все высчитать тяжело, сколько нужно. То есть вы примерно работу знаете, сколько заказали кирпичиков, смеси. Но когда уже начинаете работать, когда начали смотрите, маленько не хватает. Ну, у нас тоже так же будет здесь. То есть мы, допустим, я как при выставке, мы, допустим,
разговаривали с человеком по телефону, я ему примерно сказал, сколько кирпичей. А мы когда выставились, он видно, что не получается. Надо побольше чуть сделать. Мы сделали чуть побольше. То есть это надо тоже учитывать, что время очень на выставку, на разметку теряется там до полудня. Полдня надо вот выставиться, разметиться. Все. Ну потом уже как бы по накатам это быстро идет. Вот. Вроде бы, скажем, простая установочка. Простая. Но когда вы сделаете ее полукругом, то есть будет вообще шикарно. А если не обложат там ее какой-то плиткой, диким камнем там, или еще что-то, ну я думаю, что навряд ли они будут что-то делать. Думаю, так будет стоять долго. Скажем. И проверяем всегда. Уровень не забываем. То есть всегда. Так проверяем, так проверяем. Ну, не трудно переложить, допустим, уровень лишний раз. Полочки сразу вставляем, потому что потом она, вот эта часть, скажем, схватится и уже тяжело ее поставить. Столько придется, вот как у меня сейчас. Значит, с работниками по скребышкам мы с вами этот вопрос обсудили. Мне написали там, что ты типа наглый-то, тебя еще покормить там нужно. Я не знаю. Я в наглости вот в этом не вижу. То есть я вам предлагаю как бы свою модель, допустим, свои работы, мое отношение с заказчиком, то есть как я работаю. Вы можете совершенно отличительно от меня работать. То есть можете вот это все изобрести, что-то сами новое. Можете, допустим, не кормить работника. Он скажет, он говорит, а вы меня можете покормить там? Вы ему скажете, да нет, я вас не... Вы можете прям так ему прям сказать, нет, я тебя считаю там как бы за наемного работника. То есть ты для меня там второй сорт или как там. Кормить я с кого перепугать я не буду. Я посмотрю, какая реакция будет у работника на ваш ответ. Ну, либо это из-за молодости, либо незнания, либо просто как бы человеку там жлоба давит, что покормить его. Ну, я же уже как бы точку мы ставим какую. То есть не хотите кормить, не хотите кормить, заплатите ему деньги. Вот и все. Тему это я уже касаться больше не буду на своих видео. Там потому что тем много хороших там. А это что, ну тоже жевать. Все, продолжаем. Продолжаем работать. Вот здесь у меня отмечено, вот здесь отмечено центр моей работы. То есть я дальше его проведу уровнем. И примерно кирпичик должен будет совпадать. Вот, допустим, стык следующий должен совпадать у меня здесь. Продолжаем мы установку магазинского камина, печь камин. Выполняем такую мы перегородку. Перегородку мы уже сказали на форме линзы, внутреннего как бы полукруга. То есть она несет, значит, у нас здесь 17 рядов, высота 1,30 м ее, 1,30 м. В районе поддона кирпича вместе с этим подъемом где-то 250 кирпичей. Ну, короче, если будете такую как бы планировать делать, сразу поддон кирпича берите. Потому что где-то сколы на этих кирпичиках, еще что-то там, какую-то часть в брак уйдет. На уголочке вот на этом много уходит, рез идет. Вот. Значит, для чего эта перегородка нужна? То есть она несет в себе несколько функций. То есть первая функция это защита. То есть она защищает у вас дерево, допустим, от нагрева. Первая функция. Вторая это эстетика, то есть эстетично, то есть для красоты. Третья, допустим, теплоотдача. То есть она нагревается, часть, допустим, потом как бы отдает тепло. И когда она выполнена, допустим, в форму линзы, она, допустим, вот если вы там сядете напротив этого камина, то есть будет как тепло, как бы будет отражаться. То есть вы даже как бы явно почувствуете, что как бы тепло. Если вы там поставите диванчик. Вот. Что мы хотим еще сказать? Дальше мы
мы ее почистили, то есть мы поставили, почистили, чтобы уже, как бы, чтобы там не лазить. Сейчас мы устанавливаем камин и печь камин и выполняем монтаж. На первом видео я сказал, что у нас уже потолочка сделана. Вот, мы ее поставили, выставляли по потолочке. Все, следующим этапом мы уже покажем сборку, как уже все будет. Монтаж дымохода мы, значит, закончили. Поставили печь камин, собрали дымоход. Не мешал нам очень сильно дождик, мы прямо в дождь выпилили отверстие, закрыли. На видео мы там покажем, как это делаем. Но в дождь мы вам не рекомендуем работать. То есть это как бы неправильно. Сейчас мы на видео вам растопим камин, как он у нас работает. Правда, у нас нету бересты бумаги. Не горит. Что, не горит? Нет. Там одни эти щепки воздуха горит. Вот отличительная работа на себя. То есть, когда любой предприниматель начинает работать, он думает, что будет он поработал, больше выходных, будет более свободен, то есть в любой момент захотел, остановился, там работу бросил, куда-то съездил, отдохнул, какие-то свои дела поделал. Получается не так совсем в жизни, получается вообще обратный эффект. То есть вы сами будете себе не приближать, вас будут как-то сдерживать подсобники, рабочие, заказчики вас будут как-то теребить, там они будут специально брать отпуск под вас, отгулы. То есть вы с ними договорились и что-то у вас не срослось. Он говорит, как я отпуск взял для вас, чтобы это. Значит, ситуация такая. Если вы думаете, что будете работать на себя и будете там отдыхать, вы будете работать даже вот в дождь. Вот мы сейчас работали в дождь, и вот вы также будете работать. Когда будете работать на себя. Если, конечно, у вас маленько вы как бы более ответственный работник, если вам все пофиг, конечно, вы можете забить, сказать, дождь я не работаю. Сегодня не работаю, нам пофиг, что вы в отпуске. И все такое. Вот, пожалуйста. Затопили мы. Сейчас она разгорится. Проверим тягу мы. Тут открыли. Ну, затопили тем, что было. Вот. Забыл сказать, вот сюда рекомендуем мы положить типа гранитную какую-то плиту, мраморную, еще какую-то из цельного. То есть взять, допустим, как-то фаску с него снять и вот так, допустим, цельно положить. Можно положить какую-то деревянную, но должно быть тогда расстояние от трубы подальше быть. Не знаю, будет оно нагреваться, не будет. От этого места. Вот здесь у нас расстояние более полуметра. Сантиметров 60. Ну вот, каминчик мы, значит, растопили. Так он у нас работает. Стеночку мы сделали. Не знаю, кому вот понравился. Берите на вооружение. Делайте такие же. Очень красиво, всем нравится. Так, установка у нас идет мастер флеш. То есть ставим мы лист. Вот он. В нем выпилим такое прямоугольное отверстие. Высчитываем, чтобы у нас попадало сюда на горбики. Допустим, он у нас 60, мы делаем эту нижнюю 65, и чтобы сюда попадало. Ставим трубу, ставим лист, вот этот, к нему прикручиваем мастер флеш, и вот этим листом мы наезжаем. Вот у нас как там получается. Лист маленько подзакосанный, помятый, то есть нам его никак не справить. Ну, мы его сделали. Все, это вот делается обязательно, то есть она не дает затекать под мастер флеш. Все, и мы ее делаем чуть больше, на 2,5 сантиметра, чем это. Это, если, допустим, этот 65, этот лист верхний 70. Все, здесь мы ставим юбочка, называется она у нас как? Юбочка, фартук. Все, кончик у нас трубы, вот конец трубы, он становится за подлицо.
не заподлицован, у нас вровень, допустим, чуть выше конечка. То есть, если вы ее очень высоко сделаете, это некрасиво. Если сделаете слишком низко, у вас тоже будет некрасиво и работать не будет. Все, вот примерно такая работа. Вот в дождь работа. Отличительная такая черта. Работа на себя. То есть даже в дождь работаешь.